словно кадры мелькают, комедии, фарсы и драмы, чередуя поспешно отчаяние, слезы, улыбки. Оттого мне понятны тревожные вздохи органа и напевная нежность волнующей трепетной скрипки. Мне б глоток тишины, да такой, чтоб и филин не ахнул, шорох ангельских крыл милосердно расслышать, позволив, чтобы я добровольно грехи возложила на плаху, прошептав со смирением: «Да будет на все Божья воля».